Всем привет, мои макраме-любители, но сегодня у нас не макраме. В общем, я тут начала вязать крючком, точнее я умею, но мне очень захотелось связать вот такие бабушкины квадраты, а далее соединить их все же в сумку. Да, естественно, я не могу отказаться от сумок вообще. Вот я провела небольшой опрос в Инстаграме, и у меня проголосовали, что да, снимай мастер-класс, будет полезно. Поэтому это не макраме, здесь мы будем вязать с помощью крючка, не только руками. Вот поэтому, если вам такое не подходит, то не смотрите. Если подходит, то смотрите. Если хотите, может быть, научиться, то тоже смотрите, потому что я объясню максимально подробно, так как я не большой специалист в крючке, но знаю базовые как бы все плетения, поэтому я объясню максимально вот подробно. Как обычно, оставляю это видео для себя, чтобы не забыть, как плетутся эти квадратики. Также нам таких квадратов понадобится достаточно много. Я их, например, еще не доделала все. Просто вот на середине решила снять МК по ним и продолжить. Далее я уже все, конечно, буду показывать, как соединять и как получается сумка в итоге. То есть это у нас будет прям такая полноценная сумка. На нее, я думаю, потратится много времени, потому как квадраты плетутся не быстро, вяжутся. Из чего я делаю, да, эти квадраты? Тут может быть все что угодно, но я использую вот такую вот пряжу. 50 акрила, 50 хлопок, Yarn Art, Baby Cotton. Вот такой вот зеленый цвет у меня, оранжевый и вот такой вот светленький. Вот, и как видите, я в своих квадратах чередовала. Вот здесь была светленькая середина, здесь оранжевенькая. Ну и лепестки разные, то есть я хочу чередовать. Ваши цвета могут быть какие угодно, то есть тут на ваш только выбор. Крючок у меня 4 миллиметра, вот. Очень удобно, и я еще вяжу в 2 нити, то есть я беру из начала и из конца и вяжу в 2 нити. Смотрим, как мы начинаем. Вот я взяла 2 нити, начало и конец. Смотрите, беру вот так вот 2 пальца и складываю вот такой вот петелькой нашу нить. Так вот мы сейчас будем делать сердцевину. Беру крючок, завожу в эту петлю и захватываю нить, которая как бы идет дальше. Захватываю и сейчас вот таким вот образом придерживаю. Вот так вот. Далее мне нужно сделать 3 воздушные петли. То есть, смотрите, завожу крючок. 1, 2, 3. Вот. 3 петельки есть. У нас тут все максимально держится. Сейчас мы пойдем в эту сторону, будем делать петли вместе вот на всю вот эту вот, на все вот эти нити. Мы берем и делаем накид. Это столбик, по-моему, с накидом называется. Накид. Вставляем в петлю и захватываем нить. Выводим сюда. У нас сейчас на крючке 3 петли. Опять захватываем нить. Проводим через 2, потом опять захватываем, проводим еще через 2. И у нас получился вот такой вот, видите, один столбичек, второй столбичек из петель уже, да. Сейчас повторяем, делаем накид, вводим в петлю, захватываем нить, опять захватываем нить, выводим через 2 и опять захватываем еще через 2. Вот видите, у нас 1, 2, 3, то есть получается такие столбики. Нам нужно 12 таких столбиков. То есть опять делаем накид, вводим, захватываем, проводим через 2, потом еще через 2. Накид, вводим, захватываем, проводим через 2, еще через 2. Вот считаем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. О, здорово, 12 у нас есть. Смотрите, сейчас вот эта вот нить, которую мы оставляли в начале, ну, она у нас висела здесь, мы за нее тянем, подтягиваем и прям затягиваем. У нас должен получиться очень такой затянутый кругляшочек. Вот такой вот. Видите, как все здорово получилось. Мы подтягиваем. И сейчас нам нужно вот в эту петельку, которая у нас вот уходит сюда,
продеть наш крючок вот как бы под нее, захватить нить и вывести. Все, наш первый этап, наш кругляшочек, сердцевинка готова. Сейчас смотрите, что мы делаем. Мы отрезаем здесь нить, выводим. И что я рекомендую еще сделать, это узелок. Так как у нас состоит из нескольких частей все это плетение, чтобы не разошлось. Ну, мы тут не меняем просто нити, мы тут прям соединяем, ну, разными вяжем, точнее, вот. И здесь тоже я делаю всегда узелок. Ну, я такой вязальчик, знаете. Лучше я наделаю кучу узелков, чем у меня что-то разойдется, потому что вязание для меня это более такой кропотливый труд, нежели чем макраме. Так вот, и вот это можно отрезать. Так, сердцевинка есть. То же самое, например, ну вот я делала оранжевым цветом, и вообще я как бы начинаю, обычно я делаю много сердцевинок, и потом делаю лепесточки. Кстати, это не бабушкин прям такой квадрат, это у нас бабушкин квадрат с цветочком внутри. Обычный бабушкин квадрат, он вяжется, по-моему, несколько иначе. Вот, и я как бы поэтапно работаю. Так, далее мне потребуется оранжевый цвет, и мы перейдем к лепесткам. Для лепестков оранжевый, да, цвет. И вот здесь вот внимательно смотрите. У нас вот где мы сделали с вами соединение, есть дырочка. И вот сейчас именно в нее я буду продевать свой крючок, захватывать нить, вот, выводить. А дальше, смотрите, такой вот момент, маневр. А дальше мне нужно взять вот все мои нити, то есть вот, которая торчит туда-сюда, короткая и длинная, я все их складываю, и я их захватываю и провожу в петлю, но не вывожу до конца. То есть я как бы 4 нити свои делаю петлю, чтобы у меня здесь захватилось. То есть это будет очень крепко фиксировать и держать. Надеюсь, что вы поняли. Дальше я делаю 3 петли воздушных, 2, 3. Так. Сейчас вот в эту же серединку мне нужно будет сделать еще 2 столбика с 2 накидами. Смотрите, 1 накид, 2 накид, заводим в эту же петлю, захватываем нить, и сейчас будем уже как бы опять захватываем нить, проводим через 2, опять захватываем еще через 2, и последний раз, оп, 2. Так, вот эти нити, которые сбоку у нас, их можно как бы вплести нашими столбиками чуть-чуть. Я вот буквально в еще одном мы будем отверстие делать столбики. Я их еще как бы здесь держу, а потом уже убираю, и их можно будет отрезать. Но смотрите, нам нужно первый, второй мы сделали, еще один столбик с 2 накидами нужно в эту же дырочку. 1, 2. В эту же дырочку захватываем, протягиваем через 2, еще через 2, еще через 2. Сейчас еще интереснее момент. Мы придерживаем здесь, вытаскиваем крючок, а сами вставляем его вот в эту петельку, ну как бы под петельку. Вставили, вот, вставляем, входим в эту петлю, которую оставили, и ее выносим как бы в ту, которую мы продели крючок. И у нас как бы просто соберется наш лепесток. Это как бы тоже такое очень важное действие. Дальше нам нужно сделать 2 воздушные петли, вот так вот, и перейти к следующей вот дырочки. То есть у нас было 12 столбиков, и у нас должно быть 12 дырочек. И нам нужно провязать 12 лепестков. То есть вот она. Я делаю 2 накида. Так, вот моя дырочка. Я продеваю. Эти нитки будут мешаться, но сейчас мы от них избавимся. Продеваю через 2, 2, еще 2.
Так, теперь опять 2. В первом случае мы сделали 2 столбика, потому что у нас первый был это вот воздушные петли. В последующих мы всегда будем делать столбики с 2 накидами. Так, 2. Опять вот 3 получилось есть у нас. Я снимаю, сюда вот протаскиваю крючок в петлю и вывожу ее. Оп, опять собралась. 2 воздушные петли. Вот сейчас, например, я могу уже не вплетать сюда, просто их положить, так как бы я не буду с обратной стороны эти нити лежать, и все, уже не будут мешаться. Дальше продолжаем вот в каждую дырочку, как я сказала, 12 лепестков. Доходим вот до этого, и потом нам здесь нужно будет соединить. Надеюсь, что вы поняли. Давайте плести. Я уже не буду комментировать, просто оставлю как бы видео, как я вяжу. Опять я плести говорю. Когда мы провязали с вами 12 лепестков, то смотрите, вот у меня заключительный. Я делаю 2 воздушные петли, и вот здесь я буду соединять вот в эту петельку, под эту петельку точнее. Вот прям попытайтесь туда ее запихнуть, то есть это воздушная петля вот этого вот лепестка, самого первого, захватываю нить и вывожу ее просто тут же. Ну вот смотрим на квадрат, да, то есть нужно сделать одну окантовку и вторую. Они делаются одинаково, так что сейчас мы берем зеленый цвет, да, ну я беру, и смотрим, как мы это будем все делать, превращать в квадрат. Берем нить и крючок, и я вот начну вот здесь вот у меня торчат нити с вот этой вот как бы, как это сказать, дырочки, да, то есть вот у нас тоже теперь между лепестками есть дырочки, и мы в них будем соединять как бы нить и проплетать. Что мы делаем? Мы делаем так же, как в прошлый раз. Мы выводим сначала нить, а потом вот полностью 4 нити, ну или 2, если вы в одну. Я их захватываю. Понимаем, да? Смотрите, я их полностью все захватываю и просто здесь вот затягиваю, подтягиваю. Так. Сейчас нам нужно сделать тоже, получается, 1 петельку, 2 петельку, то есть 2 петли подъема мы сделали. И смотрите, дальше будем проплетать столбики с одним накидом, то есть накидываем, в эту же дырочку вставляем, выводим и вывели, еще вывели. Теперь еще раз столбик с накидом вставили сюда, выводим. У нас получилось, что здесь у нас 3 столбика. Как обычно, первое вот это плетение, оно состояло из воздушных петель, но дальше мы будем уже делать по 3 столбика как бы с одним накидом в каждую следующую дырочку. Делаем 1 воздушную петлю, то есть как бы вот 3 столбика, 1 воздушная, опять накид в дырочку. Продеваем через 2, еще через 2. Это наш первый столбик в следующей дырочке. Опять накид сюда. Продеваем. И 3 накид. Продели. Опять вот получилось 3. Делаем воздушную петлю. Так, ну вот, смотрим. Мы дошли как бы до того места, где мы начинали. И вот это у нас тоже является просто уголком. Но смотрите, я вот здесь вот проделала последний, да, здесь воздушную петлю делаю. И сейчас я вот сюда буду делать 3 столбика с накидом, естественно. Так, 1. Ну, то есть в ту же, где мы начали. 2. 3. Ну и что остается для уголка? Это сделать 3 воздушные петли. Делаем не 3, а 2. Смотрите, 1, 2.
И теперь вот в эту петельку, которая как бы у нас такая первая, в этом всем я продеваю, захватываю нить и потом еще раз провожу вот сюда. Сейчас нужно провязать второй окантовочный квадрат, и уже исходя из того, что мы провязали первый и создали углы, нам будет гораздо проще это сделать. Как мы проделываем вторую окантовку? Вот у нас наша нить, не надо ничего менять. Мы сейчас с вами делаем 2 воздушные петли, 2 воздушные, и делаем столбик с накидом, накидываем вот в эту нашу петельку. Вот, смотрите, вот она у нас. У нас сейчас теперь есть тут еще боковые петельки стали, где у нас воздушные. И вот мы в нее продеваем крючок, выводим. То есть у нас уже раз, два появился, да, столбика, потому что первые воздушные петли, они создают тоже столбик. И теперь уже как бы третий столбик создаем опять просто так же с накидом. И у нас это будет как бы тоже вот второй ряд уголка. То есть мы заканчивать будем точно так же, как и в первом ряду. Мы здесь с этого боку дойдем, здесь провяжем 3 и сделаем соединительные 3 петли. После того, как проделали здесь 3 столбика, делаем опять одну воздушную петлю. И вот уже вот в эту дырочку опять, то есть вот у нас эти дырочки между зелеными, да, накид в дырочку и 3 столбика. Потом получился бабушкин квадрат с цветочком в середине. В общем-то, мы полностью научились его вязать крючком. Вам нужно сделать столько, сколько вам потребуется. Либо же, как и я, в следующем видео я покажу, как я их соединяю и создаю сумку. Все, надеюсь, что вам все было понятно. Надеюсь, что вы не сильно расстроились, что это не макраме. Но это мне тоже интересно, поэтому, надеюсь, будет интересно и вам. До следующих видео. Подписывайтесь на канал. Пока-пока.